Смотрите, как бедно. Это мой младший брат Джопа. Это Коко. А вот папа Слин. Высокая трава. Да ладно! Пеппа и Джордж играют в саду. Ой, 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 ой. Траву давно стригли. Джордж, ты где? Сейчас поймаю! Пеппа видит, Джордж? Нравится играть в высокой траве. Папа Свин вышел почитать газету. Какой чудный денек для отдыха. О чем это ты, мама свинка? Трава. Да ладно. Нужно подстричь ее. Мне нравится. Совсем как дикий сад. Мама, папа, идемте подстричь травки. Там здорово. Газонокосилка работает не очень хорошо. Я знаю. Это работа для Бетси. Дедушка! Ладно. Дедушка! Ладно. Всем привет! До свидания! Я слышал, вам нужно постричь травку. Травку. Она стала слишком высокой для моей косилки. Бойся, Бетси не сделает. Твою косилку зовут Бетси? Именно так. Привет, Бетси. До свидания. Можно нам прокатиться? Нет. Нет, держитесь, начинаем. Си прекрасно стрижет траву. А вот и нет. Это весело. И нет. Все, готово. Дедушка, еще не все. Ты что, дурак, что ли? О, и правда. И правда. Теперь мы можем поиграть в мячик. Вишнями, в снерге, в мужом и млеме. Я не понимаю ни одного слова. Лови, папа. На короткой траве мячик отлично прыгает. Лови, Джордж. Дедушка. Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss.